Сегодня у нас в сервисе ноутбук Acer Aspire 3, модель A315-5134SA 2018 года выпуска. И у нас сегодня задача его разобрать, установить модуль S2 и посмотреть на его систему охлаждения. Возможно, ее надо будет почистить от пыли, поменять термопасту. Для этого мы его перевернули и выкрутим все винты с нижней крышки. Итак, все винты выкрутили. Карту винтов на данном аппарате составлять необходимости нет, так как все винты здесь одинаковые. Под маленькой крышечкой находится один модуль с оперативной памятью. Эту крышечку снимать не будем. Под этой крышкой находится жесткий диск на шлейфе и два винта. Эти два винта также выкручиваем. Особенность следующая у данного аппарата: аккумулятор находится внутри, вот здесь он расположен, и его никак не отключить до съема крышки. А снять крышку невозможно, пока мы не снимем жесткий диск и не отключим шлейф. Можно, конечно, на удачу шлейф отключить, подключить, и вспышки, скорее всего, не будет, но тем не менее я сторонник того, чтобы аппарат находился обесточенным. Здесь есть отверстие для того, чтобы кратковременно отключить аккумулятор. При этом нужно скрепочкой нащупать через отверстие кнопочку нажать, и спустя пару секунд в нажатом положении аккумулятор отключается, ноутбук обесточен, и можно отключить шлейф. Далее жесткий диск нужно будет снять. Снимается он именно так, потому что одна сторона у него находится под пластиковой защитой и вынимается. После этого можно снять поддон, либо нижнюю крышку. Не забываем, что аппарат в данный момент находится под напряжением, так как аккумулятор не отключен. Поэтому первым делом, после того, как мы сняли крышку и получили доступ к аккумулятору, отсоединяем его, обесточили. Все. Теперь можно делать любые действия, какие мы захотим. Что мы здесь видим? Здесь есть свободный слот под SSD формата M2. Собственно, сейчас мы его установим, так как это наша первостепенная задача. SSD накопитель. Устанавливаем. Винтик здесь уже присутствовал, и фиксируем. Все, SSD накопитель установили. Что далее мы видим? Здесь есть слот с установленной планочкой оперативной памяти. Здесь DDR4 частотой 2400. И планка здесь очень интересная, всего на 2 гигабайта. Это очень странно. 4 гигабайта здесь распаяны на материнской плате и еще 2 гигабайта в слот. В будущем, скорее всего, здесь владелец аппарата эту планочку поменяет, но сейчас в этом необходимости нет. Что далее? Система охлаждения. Вентилятор крепится 2 винтами и радиатор 4 винтами на процессоре. Подключение вентилятора, вот оно идет, и здесь коннектор. В данный момент вижу, что система охлаждения
в обслуживании не нуждается, поэтому ее снимать не будем. Термопасту менять тоже не будем. Но при необходимости здесь делается все достаточно просто. Выкручивается 2 винта с вентилятора, 4 винта с крепления системы охлаждения к процессору. Поднимается, чистится кисточкой, пылесосом. Как менять термопасту можно посмотреть в любом другом видео. Ну и собирается обратно. В нашем случае SSD-накопитель мы установили. Не забываем обратно подключить аккумулятор. Аккумулятор подключен. Устанавливаем крышку ноутбука обратно. Жесткий диск устанавливается обратным движением. Дальше подключение коннектора также после обесточивания нажал кнопку и держу ее пару секунд. Аппарат обесточился. Подключаю коннектор и можно убрать скрепку. Ну а далее просто вкручиваем все винты обратно. Все, ноутбук собран. Осталось установить операционную систему на SSD-накопитель. Всем спасибо за внимание. Если у кого появятся вопросы, задавайте под этим видео, всем отвечу.